валентин иванович какую бытовую технику покупают наши граждане к сожалению в основном основное население не покупает ни телевизоры ни холодильники ни плиты очень мало покупают покупают более чуть чуть состоятельные люди потому что все деньги тратят на продукты питания надо выживать надо кормить своих детей надо готовиться к школе Поэтому в Украине практически ничего не, не покупается, и у нас уже экспорт достиг 87% всего. Это трагедия. Скажите, это правда, что прошлогоднее повышение цен на 40% было результатом роста цен на бытовую технику? И как выросли цены в 2010-2011 годах? Не смешите, пожалуйста. Роста цен на бытовую технику практически не было. Был и идет рост цен на материалы, на металл на полистиролы, пенополиуретаны, растет цена на уголь, растет цена на железную руда, причем не соответствующие росту цен на готовую продукцию, на машиностроительную продукцию. И, к сожалению, идет обратный, а вот это же есть и кризис, когда цены на сырье и материалы превышают цены на готовую продукцию. Соответственно, предприятия будут останавливаться, плюс еще есть китайцы, турки со своими вещами, у которых много людей и для которых мировой кризис в целом вообще никаким боком не цепляет. Поэтому и происходит вот такое дело. Поэтому рост цен был, был очень минимальный, он был, по-моему, где-то процента на 3. Он даже, он даже не поднялся на уровень инфляции, которая была за прошедший год до 10%. Возможно ли дальнейшее повышение цен до конца этого года? Нет, Цены расти не будут по той причине, что, опять-таки, в мире производство бытовой техники превышает потребление. И я вам, опять-таки, говорил, особенно для Украины это вообще никто же ничего не покупает практически. Поэтому э, реально цены никто не будет повышать, потому что и по этим ценам никто не покупает. А как себя чувствует сегмент стройной техники? Тоже плохо, потому что стройка прекратилась, очень мало строится жилья очень мало вводится жилья, соответственно нету такого потребления кухонь, а в кухне встраиваются бытовые техники, и стиральные машины и посудомоечные машины, и холодильники, там и другие плиты, а поэтому меньше, поэтому этот сегмент практически застает. берут только тех, кто богатые, кто это, и, и покупают те, у кого, например, плита ну, вышло строя, газ идет, там, чтобы не отравиться, не умереть, он покупает. Какой уровень конкуренции среди продавцов бытовой техники? Ну, это, в общем-то, не ко мне это вопрос. Я, в общем-то, произвожу продукцию, но уровень конкуренции, он высокий. Каждый работает как можно. Фактически на первом месте в Украине находится Фокстрот. У него самое большое количество Будем магазинов самое большое количество маркетов этих у них Foxrot и Foxmart, поэтому они лидеры и они лидируют очень серьезно. На рынке постепенно растет доля отечественной продукции, а как в этом плане с бытовой техникой? Ну здесь мы надо не забывать, что мы от Советского Союза и поэтому я не хочу здесь что-то говорить и убеждать в том, что наша продукция неплохая. Наша продукция, я как производитель, я не хочу сказать, мы имеем мировой сертификат качества, мы имеем европейские сертификаты качества. Вот посмотрите, мы рейтинг 100 лучших компаний, это вот они все здесь есть. То есть мы имеем серьезные, ну как говорится, успехи. Мы работаем с крупнейшими компаниями мира. Мы экспортируем в Европу. Пусть кто-нибудь скажет, кто в Италии, Германии, Франции вообще экспортирует свою продукцию. Пусть кто-нибудь скажет. Никто. Но менталитет у нас импортный лучше для вас. Туфельки вы купите импортные, платьица вы купите импортные. Так точно и технику покупает импортная менталитет. Поэтому, конечно... Нам приходится тяжело, но заставлять же, бери украинское, ты же не сможешь заставлять, это рынок. Поэтому надо продолжать, так как и мы, не снижать уровень качества, не снижать это, работать хорошо, держать на том уровне, как мы сегодня есть, по условиям качества, по гарантийно-техническому обслуживанию. Надо очень быстро реагировать на эти вещи. Надо очень быстро реагировать, когда номенклатура меняется когда покупатели живут тоже фокрот там, эльдорадо там, э, или там, другие компании заказывают ту или другую мы должны быстро ориентироваться быстро перестраиваться и давать то что нужно покупателю в принципе мы это дело делаем и не срываем никого но в принципе вот так как мы сейчас работаем надо работать и по плитам и по холодильникам мы тоже имеем европейское качество мы тоже экспортируем Плиты во Францию, в Германию, мы это все, все, все продаем, все, все отпускаем. Пусть кто-нибудь похвалится вообще с бывшего Советского Союза, кто продает, к примеру, во Францию плиты газовые. Это смешно это. Но менталитет, к сожалению, таков, что люди больше верят. Это, ну, тут, тут надо делать, надо продолжать, надо убеждать людей, что наше лучшее. Оно у нас, во-первых, дешевле, там импортное на 50% дороже. То есть гарантия у нас, все это, ну, и все зависит от людей, здесь мы приказывать не можем. Мы должны производить качественную продукцию и своевременно, и отправлять покупателю никаких сбоев, никаких затрат, и сервис должен работать как, как часики. Только человек позвонил, не дай бог, тут же сразу выезжать, извиняться, что произошло то-то, то-то, сейчас мы вам исправим, до свидания. Если вот эти составляющие будут, значит будет успех. Вы ожидаете появления новых конкурентов, производителей бытовой техники? Да нет, на не, они сейчас они те, те же есть, и лезут там эти э, китайцы, как и были там, но они сюда и лезут, и лезли. Это их не корейцы, русские, индезит, но они же не русские, это французы, это же там итальянские, но там с русскими но, там делают эти тоже там далеко не лучшего качества. Ну, лезет индезит сюда, лезет этот белорусский атлант, лезет. Да все лезут, что были. Это новых пока никто не строит новые заводы, по моим данным. И мои исследования у нас есть. Отдел именно исследования, маркетинг, где мы весь мир мониторим и так далее. Мы не видим, что где-то строится какой-то завод, где-то строится какое-то производство. Ну и в принципе логики с этого нету. В мире производится, то есть Перепроизводят. Производится больше домашней техники, чем ее покупается, поэтому логики нет строить новые заводы, новые предприятия, новые фабрики. Какова ваша стратегия выживания в конкурентной борьбе? Ну, у нас хороший слоган. Во-первых, его надо больше применять. Видимо, нам нам тоже надо обратить внимание больше на рекламу, потому что мы считали, что мы и так ниже. То есть мы находим ценовом диапазоне, в общем-то, я, как я говорю, для пересеч... пересечного на Украины, то есть не надо, не надо рекламу. Ну, наверное, ее надо рекламу все равно давать или больше давать, не только на бигбордах, как у нас есть, а давать больше рекламу. Это этот вопрос. Ну и чтобы все-таки выживать, ну, у нас везде на собраниях, везде на этом и я встречаюсь когда и с рабочими, и с супервайзерами, и с руководителями, директорами заводов, начальниками цехов. У нас один лозунг: низкая цена, высокое качество. А, а слоган наш, я же говорю надо рекламировать и это "Час еды, норд працює". Оно, соответственно, тут вложено и надежность, и долговечность, и все эти вопросы, поэтому тут. Скажите, какие направления в бизнесе для вас приоритетны? Ну, бытовая техника, соответственно, и промышленная техника. Мы э, действительно, я сколько не анализировал, сколько ни, не вел разговоры, сколько не как бы начинать другой бизнес это неправильно делать многопрофильное тоже неправильно. Вот, например, если мы производим у себя, что мы производим? В основном холодильники, морозильники, плиты газовые, электрические, комбинированные. Производим холодильники промышленные, которые идут там для пива, для, для вина, там для этих много мы их разных моделей производим. Это собственно другое. Производим э, мы кондиционеры, но опять-таки промышленные, которые идут на металлургические заводы, которые идут на вот на железную дорогу, на тепловозы, электровозы, которые идут на вагоны. Очень хорошим у нас оно пользуется спросом. Мы серьезно улучшили качество и даже если брать этот год там 6 месяцев этого года, 6 месяцев того года, фактически мы в два раза увеличили рост кондиционеров промышленных, ну не домашних этих, а промышленных, которые идут на, на промышленное производство. Они у нас удобные, хорошие, все. Мы можем и ставим вот большие камеры, например, для овощей, хранения и так далее. То есть мы можем все это дело делать, охлаждать, и у нас это хорошо получается над на одним из наших заводов который интер называется, и вот там интертехника, на которой мы производим все эти вещи. Ну и плюс мы проводим, производим электроводонагреватели, правда, не в больших количествах, но мы постоянно изучаем рынок, как только мы увидим, что в целом рынок нуждается больше в нашей продукции, мы, соответственно, его сразу начнем увеличивать. Мощности у нас есть. Вот я, да, и самое главное, мы производим у себя мотор-компрессор. Это сердце холодильника, это очень серьезное это изделие. Оно расположено, самое самопроизводство мотор-компрессора на четырех заводах, будем говорить, здесь, в Донецке. Его мы делаем сборку, мехобработку и так далее. В городе Красноармейск мы производим электродвигатель. В городе Краматорск мы производим литье там и трубку алюминиевую. И Макаров есть под Киев, мы производим пускозащитные реле. Собственно говоря, компрессор очень серьезное изделие, это сердце, и поэтому мы относимся к нему очень. Это мы имеем тоже среди европейские и мировые сертификаты качества на это изделие, и мы занимаемся. Поэтому сказать, что надо другой бизнес, нет. Единственное, если мы сейчас серьезно прорабатываем, но опять-таки проводим маркетинговые изделия, институт работает наш, который в группу Норд ходит, работает над тем, чтобы все-таки лари, это если вы знаете, холодильник горизонтального типа, который он, в общем-то, пользуется сейчас хорошим спросом люди поняли, что, например, зимой лучше скушать, если заложить там вишню там, в морозильник, если заложить там клубнику, малину и так далее, потом достаешь зимой, оно вкусовое качество хорошее и не то, что купил там китайский это, чеснок или турецкий там помидор, который и помидорами не пахнет. Поэтому они начинают идти. Мы очень серьезно проработаем. Если мы увидим, что рынок, по крайней мере, готов поглотить где-то до 100 тысяч именно этих изделий, мы, ну, собственно говоря, мы готовимся. Мы готовимся, мы корпус готовим, все это дело готовимся, но мы очень серьезно изучаем. Мы увидим теоретически, что оно это, посчитаем техникоэкономическое экономическое обоснование, что можем иметь прибыль и начнем ставить на производство. Но опять-таки связаны с холодом.